Языковой вопрос – одна из проблем Республики Молдова, стоящая перед ее жителями много лет. Так исторически сложилось, что большая часть населения страны не владеет государственным языком. Молдова является многонациональной страной, но тем не менее ведущие посты в государстве занимают только те люди, которые владеют государственным языком. О том, как решить эту проблему, обсудил муниципальный совет. С инициативой об открытии во всех учебных заведениях классов по изучению предметов на государственном языке предложил советник Петр Влах. Когда-то в 2008 году, еще будучи депутатом Народного собрания в Грузии, я выходил с такой инициативой, и тогда решили, что давайте откроем экспериментальные группы в 9-м детском саду. На сегодняшний день в 9-м детском саду группа открыта, в 2008 году еще она была открыта. И что самое интересное, что в эту группу стоят очереди, чтобы попали дети. Центр никогда не будет заинтересован, чтобы наши гагаузские дети попадали в центральный аппарат работать. И они никогда туда не попадут, потому что на сегодняшний день законодательство требует, чтобы устроиться на работу, пройти конкурс. Чтобы пройти конкурс, первый стоит вопрос – знание государственного языка. Советник Игорь Крайтор отметил тот факт, что люди, имеющие высшее образование, не могут трудоустроиться. Языковой барьер не позволяет людям устроиться на высокие государственные должности. Ни один молодой студент не может устроиться в судебную систему без знания языка. Поэтому я считаю, что инициатива Петра Петровича Влаха очень правильная, потому что через 10-15 лет гагаузские дети с знанием хорошего молдавского государственного языка смогут работать и в правительстве, и в парламенте, и мы будем горды, что наша молодежь во всей республике работает. Но сегодня для Гагаузии двери закрыты без знания языка. Дмитрий Манол подметил тот факт, что именно незнание языка часто наталкивает молодежь уехать за границу, так как в пределах своей родины достойной работы им найти не удается. Я когда увидел, что делается в Кишиневе, перевел своего сына в молдавский лицей. Он окончил молдавский лицей, сейчас на 6-м курсе учится в политехе, ни одной русской группы больше в политехе нет. Если мы не научим наших детей молдавскому языку, наших детей здесь не останется. Или останутся только в качестве строителей, рабочих. Данную инициативу одобрил примар, подмечая мировую практику о том, что высшие должности занимают люди, исключительно владеющие государственным языком. Должна быть, конечно, целая группа, классы должны общаться, тогда можно выучить. А без того, чтобы не было вот это общение, и оттуда идет совершенство. И, конечно, с молодого возраста. Если бы это ввели бы даже 20 лет назад, у нас уже очень много было представителей гагаузской национальности, болгарской национальности. Уже и в правительстве, и в парламенте, везде. Где вы знаете такую страну, в Германии, может быть, без немецкого языка кто-то работает в парламенте. Мы такого не знаем. Инициативу об открытии в школах классов по изучению молдавского языка поддержали все советники единогласно. Примария займется изучением вопроса об открытии во всех учебных заведениях города классов, где ученики будут изучать язык на протяжении 12 лет. Также муниципальный совет решил обратиться во все региональные и республиканские инстанции для того, чтобы были выделены дополнительные средства на реализацию этого проекта.